Смотрите, какая красивая природа. Вообще, я хочу сказать, очень красив Сурский край. Вот видите, сколько рыбаков. Но рыбаки перемещаются от лунки к лунке. А то, чтобы у них клевала рыба, этого совсем не видно. Возможно, это связано с тем, что сбросили очень много воды в прошлом году и в этом году. По непонятным причинам рыба не клюет ни летом, ни зимой.